Также предновогодние праздники без мандаринок? Именно поэтому мы сегодня будем олицетворять мандариновый рай вместе с Аней в стартап-шоу, потому что цвет у нас вот такой вот оранжевенький. И взгляд мне сдается перед новоречными святами, и мандаринка это такая себе валюта, якую намагаются все спелкуватися и надавати один одному цей, а, можно сказать, курс валют. У нас умные новости, мотайте на ус. И да, здравствуйте! И дальше у нас чехол, который не позволит э, уронить iPhone. Все означало? вот и в Sony Vaio. Космические очки виртуальной реальности. А так уж, кто такой патчер? Где с ним познакомиться? Еще без него можно взять? Как превратить девушку из гадкого утенка в прекрасного лебедя? Об этом мы говорим с э, руководителем проекта Преображариум Аллой Рожковой. И не забывайте, что у нас есть викторина. Мы находим два победителя и Обдаровуємо подарунками, а саме чашку та запасом кави, і ми летимо далі. І Будемо досліджувати сьогоднішні дні календаря. Отже, у 1931 році у самому Токіо заснована автомобільна компанія під назвою надзвичайно дивною Дед Джидоша Seizo, яку за тим вже перейменували у Ніссан. А от 1946 год у нас відкриття ігорного бізнесу. тому що в Лас-Вегасі відкривається отель під названням Flamingo, який построєний. знаменитым гангстером Бакси Сигелем. И с этого дня <свеч> и начинается превращение Лас-Вегаса в мировую столицу игры. Девчата, тримайте себя в руках. В <свеч> 1971 году родился сам Джеральд Лето. <свеч> солист бурту 30 Seconds to разрывает ваши сердца и при этом наши думки, инклюзивно, <свеч> Актер, солист группы 30 Seconds to Mars, а, вообще человек, который снимался в прекраснейших фильмах. Давайте вспомним хотя бы «Господина никто», а «Реквием по мечте» или даже тот же «Бойцовский клуб». Сегодня красавчик отмечает 43-летие. Вот так. Это yes, молодой парень. Sony. Sony Vaio. виявляється, що не так все просто. Це е, торгова марка компанії Sony, яка відповідає за випуск персональних комп'ютерів. Також, коли визначилися із назви, що це буде Sony Vaio, вирішили, що спочатку це буде Video Audio Integrated Operation. Затим цю назву інтегрували в Visual Audio Intelligence Organizer. Зламати мозок можна. А затим вирішили, що треба ще у самому логотипі вирішити усі проблеми. А саме, ось перша частина це Фей Ей. Це как раз, ну, как хвиля, как аналоговый связок, и она изображена как хвиля. А уже другая часть там а і О, и она изображается как то тобто привет цифровому світу сучасності. Здесь все настолько сложно, я знаю точно, что наши звезды не понимают в этом, ну, ничего абсолютно. Хотя бы потому, что вот даже сейчас, ребят, Ты я вважаю, подходила к ним... Не... наши таки тупи? Да нет, я просто понимаю, что они не смыслят в программном обеспечении технических терминах. И дальше я спросила у них, что такое патчеры. И они мне столько всего наговорили. Давайте послушаем. Патчер. Патчер. Похоже на Эшсон Качер. Приемный сын. Людина, яка патчи. Такой, как пастер, патчер. А я его очень люблю. Что-то связано с патчерицей. Ну, как патчерица, только патчер. Это мой мужчина. Или это мальчик. От греха подальше от греха то подальше. Патчер на самом деле это программа, служащая для автоматизации скачивания и установки обновлений, то есть таких себе патчеров. Пропоную сделать М1 гучнейшим, наипрорасивнейшей технологии секреты успешных людей и много подарков. Это Стартап Шоу, с Нескафетры в одном на М1. Одягаємо окуляри і потрапляємо у невагомість. Представьте, тепер з допомогою определенних віртуальних можливостей можна пощупати невісомість, практично наживо. Так тому що завдяки програмі невагомість Вестлес» тепер можна одягти окуляри, які є около сріфти і Motion Leap і відчути, ну майже відчути, якраз все, що відбувається у космосі, досліджувати як речі навколо вас будуть парити, можна сказати, у невагомості, і досліджувати їх якось. Тобто, смотрите, ці очки нам. нужны для того, чтобы игрок мог бы осматривать вокруг себя космические станции и вещи, которые будут находиться в невесомости, их трогать, взаимодействовать с ними. А далее, далее, я пропоную расчехлиться, потому что информация про чехлы Так ось творец чехла для iPhone Never Drop американец Джонатан Маркос он про причудливый аксессуар. В общем, аксессуар он распечатал с помощью 3D принтера, и он настолько простой и банальный в использовании. Представьте себе обычный iPhone сзади на крышечке прикреплена к нему крошечная ленточка, которая держит палец. Вот, посмотрите, пожалуйста. А, в общем, а разместить он заявку на кикстартере. Ему требовалось собрать там где-то около пяти Но на сегодняшний день пользователи настолько уже надоело ронять постоянно телефон. Они чепляют его на средний палец. Они всем смогут показать этого айфона и сказать, что они думают про людину. Браслет-флешка. У В наступной программе также будем ее доследживать. А еще разумные прекрасы. Ну, а также девчата. Девочки, как из гадкого утенка превратить девушку в прекрасного Лебедя. Мы об этом, а также еще и на этом заработать, между прочим. Об этом мы говорим с нашей гостей, руководителем проекта Преображариум Аллой Рожковой, который будет ровно через час у нас в студии. Девочки, присоединяйтесь к сплетням. Будьте с нами.